Снова всех приветствую, дорогие друзья. Есть у меня на канале обзор на вот такой маленький храповой ключик. Так вот, попросили меня раскрутить, посмотреть, что там внутри. Вот обзор я делал, но раскручивать не стал. Ну и давайте разберем, посмотрим. Ключик этот покупался на Алиэкспресс. Итак, для того, чтобы разобрать, понадобится нам вот такая вот звездочка. Тут хитрые болтики стоят. Ну давайте раскрутим, посмотрим. С задней стороны получается два болтика и один спереди. Сейчас выкрутим и посмотрим, что же у нас внутри. Так, выкрутил я два этих болтика и открутим нашу вот эту ручечку перемещения. Ручечка это тоже металлическая. Я поначалу думал, что это пластик. Итак, что мы видим? Наша рукоятка перемещает, получается, направление, фиксирует вот эти вот зубчатые направляющие. Итак, интересно, соберу я потом, не должен, в принципе, собрать, ничего сложного, колесо, две пружинки и вот такие вот металлические упорчики. Итак, смотрим. Так, берем магнитик, магнитится, все из металла сделано, тут вот у нас кнопочка. Так, давайте посмотрим. Ну, беру обычный пилечек и начинаем продирать. Ну, естественно, есть продиры, металл. Слушайте, поддается. Ну, для каких-то не сильно, как сказать, серьезных работ, может быть, этого ключика и хватит. Но если конкретно, конечно, напрягаться, то не думаю я, что долго он продержится. Вот, ну, ответные вот эти части я, наверное, снимать не буду. Вот, видите, металл получается мягкий. Здесь не каленый, скорее всего. Вот, ну и что еще можно сказать? Ну, не знаю, сколько я там за него отдавал, по-моему, 500 рублей или 400. Делайте выводы. Вот эта вот часть, конечно, я думал, будет каленая. К сожалению, получается, что нет. Ну, что могу сказать? Все, наверное, буду собирать обратно. Вашим просьбам я набрал, чтобы вы посмотрели. Теперь давайте соберем. Все, закрутим свои места. Вот, ну а на этом все. Как всегда, всем спасибо за просмотр. Оставайтесь на канале, будет много еще всего интересного. Всем до новых видео и до новых встреч. Пока!